Хотите узнать, что означает, когда вы чихнули? В школе мы с подружкой часто пользовались этой фишкой. Когда мы чихали, то сразу смотрели на время и день недели. Зачем, спросите вы? Да чтобы получить предсказание, это ведь так интересно. Казалось, нам в том возрасте. Ведь нам было так важно, что же у нас случится. Да, мы реально в такое верили. Давай я тебе расскажу, как это сделать. Все очень просто. Смотрим день недели, в которой мы чихнули. Допустим, это будет пятница. Обязательно запоминаем время, в которое мы чихнули. И все. Смотрим предсказание, которое было именно для вас. Не знаю почему, может быть, это было самовнушение, но в те времена все предсказания каким-то образом сбывались. Признавайтесь в комментариях, занимались ли вы такой ерундой в подростковом возрасте.